いいですね。

Святой Матерь Божия хранит и хвастает своим материнским покровом. Спасибо. Я считаю, что это толковое священие, если можно, мы разместим. Я надеюсь, что Для дальнейшего укрепления взаимодействия между Главным управлением Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Луганской области и Луганской епархии Украинской Православной Церкви необходимо документально закрепить наши намерения. Поэтому сегодня я предлагаю подписать соглашение о взаимодействии Луганской епархии Украинской Православной Церкви и Главного управления Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Луганской области и план совместной работы. На протяжении многих лет Церковь осуществляла духовное окормление нашего служения и заботилась о духовности наших спасателей. Это и строительство, и работа храма-часовни в честь иконы Божьей Матери Неополимы Купина, участие в мероприятиях по случаю 1025-летия Крещения Киевской Руси и многие другие мероприятия. И как патриот своей родины родного края считаю, что сегодняшнее событие послужит дальнейшему укреплению нашего сотрудничества и взаимодействия на благо граждан Луганской области и всей Украины. Ваша задача – это помогать людям в очень непростых и сложных ситуациях, которые, к сожалению, случаются в нашей жизни. А наша задача – помочь духовно. Я думаю, что вот эти две составляющие ваш профессиональные, ваши профессиональные э, достоинства и таланты, и наша молитва, и наша духовная поддержка будут как раз способствовать тому, что э, ту работу, которую вы э, осуществляете, будет еще более эффективной и будет еще более э, такой существенной. И поэтому я желаю всем вам помощи Божией в вашем таком непростом, сложном, но и нужном вместе с тем и ответственном служении. Я думаю, что наше подписание как раз и будет еще одним стимулом для нашего более тесного сотрудничества. Подписывается соглашение о взаимодействии и план совместной работы в Луганской епархии Украинской православной церкви и Главного управления Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Луганской области благо Спасибо вам. Нагородным знаком главного управления за мужность и профессионализм архиепископа Луганского и Алчевского Митрофана. В квартире, вот обратите внимание, справа в стеночке находится телевизор, значит, который... пожар. пожар был потушен, пламя не пробралось. героем Советского Союза, э... которые люди прибыли, но дело в том, что там была масса работ, которые инструменты, инструменты, все остальное наше. Ну что ж, помогай вам, Господи, ваши друзья.